Компания ОМЗАП. Приехала к нам машина сегодня Kia Sportage 2017 года. Проблемой стук в моторе. Мотор у него 2-литровый G4NA. Этот случай примечателен тем, что у машины всего 17 тысяч пробег. Сделали эндоскопию первоначально. В цилиндрах мы практически ничего не обнаружили. Никаких задиров, ничего. Проблема заключается в следующем. У него стерлись вкладыши шатунные на втором цилиндре. И коренные тоже. Либо попал какой-то мусор, либо какой-то заводской брак вкладышей. Вот такая вот история с G4NA. Меняем, значит, шатун обязательно. Вкладыш, коленвал. То есть вкладыши все. И масляный насос в таких случаях меняется, потому что в него тоже попадает стружка и делает в нем задиры. И давление масла, соответственно, падает.